Глава республики Айсен Николаев выступил с отчетом об итогах работы исполнительных органов перед народными депутатами Элтумен. Что удалось сделать и на что стоит обратить внимание в дальнейшем? По многочисленным жалобам горожан активисты Общероссийского народного фронта провели экологический рейд по санитарным точкам Якутска. Выпускники программы «Потенциал Алроса» участвуют в форуме «Молодой промышленник». Какими проектами мирницы смогли удивить жюри? В эфире новости. В студии работает Василий Радченко. И главным событием этого часа. Сегодня глава республики Айсен Николаев выступил с отчетом об итогах работы исполнительных органов перед народными депутатами Элтумен. В своем докладе глава Якутии подчеркнул важность улучшения жизни в селе. Так, по словам Николаева, в каждом таком населенном пункте должен быть комплекс социальных объектов. Решены вопросы благоустройства, устойчивая связь и интернет, транспортное сообщение. Должны быть решены проблемы с обеспечением чистой питьевой водой и утилизацией отходов. Также глава порекомендовал представителям муниципальной власти пересмотреть свои градостроительные документы и синхронизировать их со стратегией развития Якутии. Если говорить об условиях жизни на селе, то соцопросы в 2018 году показали, что 40% селян не удовлетворены состоянием экологии. Более трети совершенно не устраивает качество ЖКХ и состояние дел в экономике своих районов. В рамках реализации нацпроекта «Жилье и городская среда» правительству дано поручение, начиная со следующего года, предусматривать в государственном бюджете средства на благоустройство поселений численностью свыше 1000 человек. Будет действовать и дальше программа поддержки местных инициатив с хорошим результатом по благоустройству, привлекая ресурсы жителей и предприятий. В этом году на эту программу из государственного бюджета выделено 500 миллионов рублей. В конце своего выступления Айсен Николаев отметил, что для улучшения жизни якутян необходима консолидированная работа всех ветвей власти. Своевременное и оперативное обновление законодательной базы, принятие неординарных и смелых решений станут залогом достижения тех амбициозных целей и задач, которые стоят перед республикой сегодня. Со своей стороны, я, конечно же, буду и впредь продолжать политику прямого общения с депутатами всех фракций. Кроме того, предлагаю проводить встречи с депутатами от разных регионов республики, а также с группами депутатов, которые заинтересованы в отдельных отраслях экономики и социальной сферы. Крепкий тандем ветвей государственной власти – это, на мой взгляд, опора для улучшения качества жизни людей, опора для сплочения всех якутян. Между тем, порядка 3500 многоквартирных аварийных домов насчитывается в Якутии. Об этом сообщил глава региона Айсен Николаев. В рамках первого этапа программы по переселению граждан из аварийного жилья были переселены более 32 тысяч граждан и построено более 360 многоквартирных домов. В рамках второго этапа программы в республике уже принята региональная программа на период до 2025 года. Благодаря поддержке Фонда содействия реформированию ЖКХ Якутия переселение граждан из аварийного жилья получит финансирование в размере 66 миллиардов рублей. Если за содержание санточки отвечает управляющая компания, то за благоустройство территории в частном секторе домовладельцы. Чаще всего выполнение этой обязанности жители переносят на городские, коммунальные службы и управляющие компании. В Мирном прошел очередной объезд с целью выявления и устранения нарушений правил благоустройства. Как показал рейд, их соблюдают далеко не все. Тему продолжит Марина Крутихина. Рейд по улицам частного сектора административная комиссия и специалисты городского отдела архитектуры совершают вместе. Выявлены десятки нерадивых хозяев. Им рекомендовано устранить нарушения в течение определенного срока. Как и всегда, правонарушения правил благоустройства одни и те же. Вот мы сейчас видим, да, у нас вот лодка находится, здесь, значит, дрова, скорее всего, длительное время, с учетом того, что они под снегом. Поэтому, в принципе, мы, выявляя эти правонарушения, стараемся, чтобы люди убирались, территорию свою, чтобы облагораживали ее, чтобы было все хорошо и прекрасно. Главная проблема, по мнению председателя административной комиссии, заключается в том, что жители считают придомовую территорию своей, а не муниципальной. Складируют на ней мусор, строительные материалы и бытовые отходы. На них и указывают специалисты хозяевам во время рейдов. И это дает положительную динамику. Улицы становятся чище.
После того, как нарушение выявлено, проводится работа по разъяснениям, прочим. В основном, в большинстве случаев стараются жители убирать, то есть какие-то нарушения свои устранять. И в следующий раз очень мало такого бывает, что повторно к нам попадают. При несоблюдении правил благоустройства нерадивым жильцам придется заплатить от 3 до 5 тысяч рублей. Суммы не маленькие, повторно платить тем более не хочется. За несколько рейдов специалисты обошли несколько сотен домов. Работа по выявлению нарушителей правил санитарного состояния территорий продолжается. Марина Крутихина, Олег Соснин, телеканал «Алмазный край». МЧС ведет завершающий этап подготовки к весеннему половодью. Начальник главного управления в регионе Павел Гарин провел осмотр готовности оперативных групп, куда входят спасатели, взрывники, сотрудники МЧС и гидрометеослужбы. Также он проверил технику и оборудование, которое будет задействовано для минимизации последствий паводка по спасению людей и по защите населения республики. Отмечу, что сложная паводковая ситуация прогнозируется в этом году на Колыме. В эти минуты во Владивостоке проходит встреча президента России Владимира Путина и лидера КНДР Ким Чен Ына. Кадры из столицы Приморья сейчас мы получаем в режиме реального времени и предлагаем их сейчас вашему вниманию. Ну и возвращаемся к новостям региона. Тем временем активисты Общероссийского народного фронта провели экологический рейд по санитарным точкам Якутска. Его инициировали по многочисленным жалобам горожан. Жители жалуются на грязь, неприятные запахи и отсутствие контроля. Подробности в материале нашего корреспондента Юрия Осипова. Груды мусора в центре города, районе Залога. На территории рядом с частным домом раскиданы и бытовой мусор, и строительный. По словам местного жителя, они не знают, где расположена санитарная точка. То есть куда мусор выкидывать, там, где крупногабаритный мусор складывать, там машины к вам, вообще нет такого? Нет. То есть получается в центре города вообще нет оборудования? Нету. Вообще ничего? Вообще. А как вы тогда мусор куда деваете? Мы на машине увозим. Сами увозите? Сами увозим. Ближайшая санитарная точка расположена буквально через дом, но даже зная о ее местонахождении, пройти к ней нет никакой возможности. Если это организованная точка, то она должна быть обслуживаться якутской Касити, то, соответственно, вот этого не должно быть. И она должна быть организована по СНИПовым стандартам, установленным законодательством Российской Федерации. То есть должна быть бетонное основание, должны быть, чтобы дождем не заливало ее, огород. Сейчас мы снова прервемся и возвращаемся на трансляцию Владивостока. Заместитель председателя ЦК тоже заместитель председателя Центрального комитета. Я слышал, что вы только что приземлились. Как двигайте? Это была прямая трансляция из Владивостока, где в данный момент лидер КНДР встречается с президентом России Владимиром Путиным. Встретимся с вами в следующих выпусках новостей. У меня же пока на этом все. Спасибо за внимание и до встречи в эфире.